— Да я в на актуальные темы. — На что? — На актуальные темы. — А, и что там за актуальные темы? — Ну вот года три назад все были вирусологи, сейчас все политики, военные эксперты, экономисты, историки. Я в течение просто. Ну начинай, пообщаемся. — А что тебя интересует? — Да ничего, в принципе. У тебя, возможно, есть а, какая-то идея. что что А что тогда общаться? Обсудим твою тему, которая тебя интересует. Я хочу с человеком, чтобы ему тоже было интересно. Понятненько. Откуда будешь? Я из Москвы. Коренной москвич? Ну, так-то да. Сейчас я, конечно, не в Москву Понял. А ты из Москвы? Ну, я из России, но живу в Украине. Давно уже. ну, прекрасно, я рад для тебя. Знаешь, где Хакасия находится? Нет, не знаю. Республика, которая? Да, та, которая республика. Нет, конечно. В России находится. Ну, это я в курсе, да. Ну, видишь. Спасибо. И что, ты оттуда уехал в Украину? А еще когда был маленький. Давным-давно, в 2005 году. А, ну то есть тебя увезли, ты не уехал там. Ну, Родители можно сказать, бы что стихально? да. Да, я еще был маленький, в принципе, там. Да, увезли. Я понял. Ну хорошо. И что, стал украинцем, щиро? Да не. Как был Хакасом, так и остался. Просто живу в Украине. Гражданство есть? А -а. Российское у меня. Под мобилизой. Под мобилизацию не попадешь? Под мобилизацию нет, не подпадаю. Но армии помогаю украинской. Ну да, понятно. Там в России тебя больше не ждут. Я не собираюсь туда ехать. Ну типа Тахакасия, сколько не, нам... уже почти? 20 лет почти Мало прошло. Ли. Она за 20 лет вообще не изменилась. Бывает. Зачем мне возвращаться в регион, где люди платят налоги, эти налоги не возвращаются на развитие региона. Угу. Ну понятно, понятно. Ужасно, ужасно, конечно. Ситуация страшная, какая. Это людям, которые там живут, она ужасна, да. Дедушка, бабушка. А в Украине да. во всех регионах и областях просто цветущий сад. Невероятно. Везде курорты, Лас-Вегасы, небось, Дубай. Ну, просто под заглядение И в коем случае не сравниваю Украину, там, с курортной но какой-то страной, или с Дубаи, например. Вот. Потому что, во-первых, нету таких средств, а во-вторых. Нью-Йорком, наверное. А во-вторых, государство находится 11 год в, в состоянии войны. В чего количество... А да, этого строилась. Э, бог ты мой состояние. Бюджет перенаправлен на военные потребности. Когда вот. Украина вышла, по-моему, из состава Союза. Там больше 50 миллионов населения было, да. На момент 2014 -го года, как ты говоришь, войны, да, а там уже, по-моему, 40 с чем-то было, да. Ну, видать, от хорошей жизни люди разбежались. Да. А сейчас по разным оценкам, -то, я думаю, там, наверное, и 20 ты уже не наберешь. Это как любая посоветская любое посоветское государство. Вот, например, федерация, точнее, не государство, а федерация. Вот там во сколько проживало? Еще раз. В 91-м году сколько в РФ проживало? Да, по-моему, у нас так же было. У нас мало что меня. А люди, которые у нас уехали... плюс есть. Сколько у нас граждан... плюс есть даже с 91 -го года. Кстати, с... можно посмотреть. Очень интересный а ну, вопрос. посмотри, посмотри. Население России в 91 году, да? Угу. Ну вот, пишут, 91 год 145 миллионов человек. Ага, а сейчас сколько? Сейчас посмотрим. Ой. В году. 146, 203 тысячи. Сколько? Сколько граждан Российской Федерации... Прож... Сколько граждан Российской Федерации проживает за границей? Ну вот здесь написано 146 <связан> миллионов. Сколько граждан власть? Российской Федерации проживает за границей? Давай, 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 давай узнаем, сколько давай. граждан да, России проживает за рубежом, да? <связан> давай посмотрим. Давай посмотрим. Есть вообще такие цифры? А, где тут пишут -то? Так вот, Ну а я пишу, сколько там, 10 миллионов будет или меньше? А, ну. Более 10 миллионов проживает. Ну, это те, ну, которые... Вот, это не чем... те, которые... Нет, это те, которые еще не отказались от гражданства. А сколько проживает в общем Россия, которые отказались от гражданства? Найдешь мне эту статистику? Нет, суть-то суть. -то, суть -то, так суть я же тебе я рассказываю суть. суть. Сколько граждан Российской Федерации отказалось от гражданства за границей? Да я понятия не имею, О. сколько интересно. А что с демографией случилось за вот эти 34 года? Ой, нет, 32 года, не подскажешь? Да, то у нас все... Вот мы статистику нет. сейчас посмотрим. Что, что демографы говорят Российской Федерации? 146 миллионов так мы же обсуждаем поживает. вот а эту тему. на тот момент 91-го года было 100, демографии 145, С демографией что правильно? случилось? С демографией что случилось? Я же поддерживаю Плюс твою идем. тему. Что случилось с демографией? Нет, мы же говорили о чем сейчас. Так мы же с тобой продолжаем эту тему. Что с демографией случилось? Прибавка есть? Прибавка Давай есть у нас население? Население... Давай посмотрим Население сколько? Украины. Демография. Демография да. в России. Население Украины на 22 год, это с, т... с учетом тех, которые выехали, 38 миллионов. 21 год, сколько там проживало? 44 миллиона. Проживало. А откуда вот эту а вот вот статистику берешь, если никто в мире ее От не полного знает? количества населения государства. Статистику, отнимает... откуда ты а? вот эту я тебе отвечаю. От ООН. Отнимается от полного количества населения... Нет такого сайта от ООН. Международная организация объединенных наций. Отнимается от общего... Нет общин... Не нужно перейти. ссылку. Международная организация... Скинь организ... ссылку. Впиши. Население Украины 21 год. ООН. Впиши. Население Украины 2021 год. Да, да, да. Так, и как сайт-то называется... Ну смотри, сколько пишет. Да при чем тут сколько пишет? А мне скажи на каком сайте на, ты смотришь. Это же на том, я это на тебе На том же сайте, на котором ты смотрел население Российской Федерации. Я на Википедии смотрел. На чем ты смотрел? На Википедию нажал. Там первую А вот. что это такое Википедия? Ну сайт такой, понимаешь, Википедия. А значит там и вот и... население Украины. Нет, ты мне. А, ну давай на... ты мне скажи, ты где смотришь? Не убегай. Просто Я же, я же вписал, ты вписал, ловишь, надо в интернете... писал в интернете население Украины 2021 год. И там вот сразу показало 43 миллиона 820 тысяч человек на момент 21-го года. А на момент Украина на январь 2022 -го года составляла 41 миллион 167 тысяч человек. То на 421 тысячу меньше аналогичного показателя предыдущего года. А в девятнадцатом году так mm -hmm. нет, это просто что, ну давай на 24 четвертый посмотрим. Mm -hmm. Да больше тут информации нет. Давай посмотрим. Ты мне скажи, на каком сайте ты смотришь? На ООН. том же, что и ты смотришь. Он таких он таких данных не публикует. На том же, что и ты смотришь. ООН, потому что Украина 24-й год. Вот рейтинг населения, плотность, площадь. А, население 37 миллионов написано. Сколько? 37 миллионов написано. 37 миллионов написано. Да, это но на это По город? данным непонятно кого, потому что перепись не проводилась никакая абсолютно. То есть получается в Украине, сколько там в первом году проживало? То есть получается... Сколько? Ну, больше 50. То есть получается больше сейчас больше 50 проживают. А сейчас 37. Нет, 50. Нет, это да, 37. 37. Вот миллион. А где это? Украина ты на июль, по оценкам ООН, на июль 24 24 года численность а -а -а. населения составляет 37 миллионов. А, это а получается без? Это получается, они не берут под внимание беженцев, да? Это общее число украинцев. Нет, это население Украины. А беженцев это граждан, граждан? Украин. это граждан Украины. Это а граждан Украины. Где? В каком государстве? В каком государстве? Везде. Нет, не, не... А... Вот Берешь вот это вот. число и додаешь сейчас количество беженцев. население Украины составляет 37 миллионов человек. Население Украины, правильно. А население Польши какое? Что здесь Польша? А вот населения... Мы говорим, что а... в вашей стране а с осталось? население Польши можем взять еще один миллион беженцев. Вот оно как раз. Да ради Бога, дело-то не в этом. Да, дело-то да. в том, что в вашей стране в два раза меньше людей теперь живет. Это ты как посчитал? Отнял от 50. Сколько? 12 миллионов? Давай, <с сейчас узнаем. Ты такой меня. Я тебе сейчас. Давай, расскажи мне. Население. Давай, сейчас. Он підраховує кількість населення і пише, що зараз в Україні проживає там близько 37 мільйонів. Вони посилаються на ту кількість людей, яка проживала в 2021 році, і віднімають ту кількість людей, які офіційно зареєстровані зі статусом біженець за кордоном. Шокак воно. Шо, как? Ну, Отак от. Ну, задавай вопросив, що інтересує. Може я хочу пообщатися, просто по-нормальному. Давай пообщаемся по-нормальному. Откуда ты будешь? Я Белгородская область, а ты? Я из Донецкой области. А что у тебя стоит Украина? Ну, потому что это Украина. Донецкая область? Да, Донецкая область. А так вы к нам вообще присоединились к России? Я не знаю, у тебя есть бабушка или дедушка? Ну, у меня никого не осталось. Ну, знаешь, что такое газеты, вот когда газеты разносят? Ну. Ну, вот смотри, вот эта газета у нас в городе, видишь? Здесь на украинском языке украинский флаг, написано «Патриот Донбассу». Ну, смотри. Ты именно Донецк откуда? Краматорск. Краматорск. Нет, это еще не Россия пока. Я не пойму, кого вы там? Что вы присоединяли? Донецкую Луганскую Народную Республику. Ты, ты понимаешь, что типа всем что вы присоединили к себе в Конституции. Ну вот, грубо говоря, дончанам, луганчанам Да и в принципе всем украинцам. Им, на... Война закончится, люди вернутся обратно. Те, которые сидели и ждали Украину, будут продолжать дальше нормально жить. Те, которые Россию поддерживали, убегут. Ты же должен это понимать. Присоединить можно лишь решением референдума. По закону, если люди это захотят. Что вы там присоединяли? Ну, разговор о Донецкой народной и Луганской республике. Другие, помимо тебя, подались. Мы за Россию. Ну, я тебе говорю, я за Украину я ничего тебе не говорю. Если я говорю, что... Я тебе вот я отвечаю, что никаких референдумов не было. Мы как были в Украине, так и остаемся, так и будем. Единственное, что может произойти, это референдум. Не тот, который Россия приходит, захват э, захватывает территории и проводит свои референдумы. А нормальный референдум. Вот, с международными наблюдателями, по закону Украины, так как это территория Украины. Вот, и с украинцами, гражданами Украины, которые имеют право на голос. Ну, смотри. Ну, я тебя просто приеду, приеду допустим, да? Ну, если ты из Донецка, допустим, да, вот, 8 лет боевые украинцы Донецк-Луганск. Ой, отвечу тебе так про 8 лет. Боевые действия длились 8 лет между Украиной и Российской Федерацией на территории Донецкой и Луганской области. Была также там мониторинговая миссия ОБСЕ которая видела, что обстреливаются обе стороны, вот, но это не выглядело так, как выглядит Мариуполь, который Россия уничтожила три месяца. Если ты посмотришь, откроешь просто карты, Google карты, откроешь там снимки с этого с со спутника, вот, увидишь, что нету даже ни одной улицы уничтоженной. Были прилеты и с одной и с другой стороны, да, я это не отрицаю, они были. Вот, и это подтверждают обе стороны. это миссия ОБСЕ подтверждает. Но не было того, что рассказывает Россия по телевидению. Ты можешь просто взять любой город, э, тот, который находился, тот город, который находился под российской оккупацией 8 лет, и сравнить его с тем, что происходит сейчас. То есть возьми, грубо говоря, как тебе пример привести, там, не знаю, Горловку возьми, прифронтовой город, и Авдеевку, прифронтовой город. Города одинодотного, ну, находятся недалеко. Это был прифронтовой город э, Горловка, там несколько километров. Туда могла доставать и авиация, туда можно было, в принципе, со всего долетало бы. И посмотри сейчас на Авдеевку. Ну, Я был в Мариуполе, я сопровождал туда грузы. И как тебе Мариуполь? Как он был, так он и есть. Да. Ты видел там разруш разрушение? Нет. Нет, я тебе открою маленький секрет, но по сегодняшний день можно взять Google карту, навести на Мариуполь и увидеть те снимки, которые Google завпечатлил еще в 2022 году и в 2023 году. И увидеть, как в 21 году город полностью стал красивый. В 22-й год больша, большая половина города снесена. То есть дома разрушены, дома... 23-й год, посмотреть, как крыши Россия строит. Вот, потому что, ну, типа, а где людям жить? Это можно увидеть на сегодняшний день. Это все доступно в интернете. Боже, я был, когда уже был Мариуполь отделанный. Я был там полгода назад. Еще напитки были украинские. По сегодняшний день можно увидеть видео местных блогеров из Мариуполя, которые показывают разрушение города, не только же Мариуполя, а окружение Мариуполя. Вот когда шли со стороны Ростовской области и со стороны Донецка, и вот там по сегодняшний день все разрушено, потому что никто не делает акцент на восстановлении. Был у вас такой заместитель? Министр обороны э, Шойгу, этот, э, Тимур Иванов, знаешь его? Да. Не, не, Тимура Иванова, которого у вас недавно задержали. Я знаю только Шойгу. Шеф... Ну, а есть еще Тимур Иванов, который был ответственный за восстановление Мариуполя. Его арестовали за коррупцию. Представь, он два года крутил по телевидению, через медиа-холдинг. Как Мариуполь восстанавливается? разрушила Россия 1600 жилых многоэтажных домов. За два года она построила два. Ой, не два, 16 построила. И вот эти дома, они уже, ну, типа, не подлежат под эксплуатацию. То есть, ну, люди то не могут зайти в дом, потому что фундамент разваливается. То трещины идут, то пропадает электричество, то еще что-то. Вот. А по телевидению два года показывали, что ну, Мариуполь раз... восстанавливается. А что ты так, а что его не любишь? Что ты... Почему он же ваш генерал армии? Это... Почему? Ты считаешь нормально, да, вот, если ты генерал армии. Возьмем даже, допустим, ну, пойдем даже старую историю, возьмем Сталина, Ленина. Есть разница? Да нету никакой разницы. Что те посылали на и экономили на э, технике, потому что был дефицит техники. Что и то же самое делает. Берет один старенький БТР, ложит на него пи... <смех> Переключаемся. <смех> а что такое?